постель, я шел и думал. Нужно убираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?